Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! Вечер добрый. Добрейший. Так, меня Алексей зовут. Как вас? Солослав. Что? Опять? Как еще раз? Солослав. Первый раз такое имя слышу. Ну, у меня редкое имя. Ну да. Что есть, то есть. М. Я русский М. из Франции. А вы откуда? Я россиянин из Якутии. А из Якутии? Нифига себе. Другой, вообще, другой конец вообще континента. Ну, Прикольно. бывает такое, да. Вот сейчас из Омска разговаривал, из Тюмени разговаривал, из Якутска не разговаривал. Из Якутска, с Якутии. Якут, ну да. Ну, я не из столицы. Ясно. Да, ну, блин, извиняюсь Да ничего за страшного. мое Ничего. невежество. Да ничего страшного. Ну, это с советских времен еще что-то такое вот, ну, отложилось. Так-то не разбираюсь особо, как бы, Ну, ну, бывает. подробно. Бывает такое. Ничего страшного. Вот. А я с севера Франции. Как там? Вот. Как настроение? Нормально, нормально, нормально. А может Тихо такой маленько. несложный вопрос? Да, конечно. А как давно там находишься во Франции-то? 11 лет. Ну, в принципе, нормально. Да, А, 11 лет. а переехали откуда? Ну, опять же, если Из Латвии. себе. А. Из Латвии. У меня латвийский паспорт. Если знаете, есть такое в Латвии не гражданин страны. Не слышали такого? Не слышал. Есть такое в Эстонии и в Латвии. В Латвии 250 тысяч неграждан Латвии. А это как? Мне интересно. Ну вот так. Объясняю. Короче, у меня родители русские, Мгм. приехали в начале 70-х годов в Латвию. Ну. Ну, строить там, ну, как бы работать. Вот. Мама по распределению, а батя уже к ней после армии приехал. Мгм. Но так как родители русские, в 90-м году нам дали собачий паспорт, грубо говоря. Не гражданин Латвии. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Вот. Но Мгм. зато я с этим паспортом могу ехать в Европу без визы. И могу в Россию без визы ехать тоже. С моим паспортом. Подождите, просто у меня вот это. А вот ваши родители там, ну, не знаю, тогда налоги платились, там вот это все это в Латвии? Конечно. Конечно, как везде. У них стаж по 40 лет в Латвии. А почему-то они гражданин. А потому что вот так решили, что вот мы оккупанты. А Приехали в Латвию. вы не думали, что это какой-то нацизм? Ну так я поэтому и не меняю гражданство, потому что потом пойду в суд. Это Хороший. дискриминация. Ну, Это дискриминация. да, хороший ход конем, согласен. Да. Я поэтому сейчас не сдаю на французское гражданство, потому что оставлю себе латвийский паспорт, даже если сдам на французское, но я буду писать без буквы «С», как в Латвии прибавляют к имени и к Мгм. фамилии букву «С». Мгм. А я, если буду французское гражданство делать, я буду на основании свидетельства о рождении делать, Мгм. советского образца, зеленое. Мгм. Наверное, вы знаете. Вот. И буду без этой буквы «С» на оригинальное имя. Да, во, у меня такое же. Без буквы «С», и потом оставлю латвийский паспорт, чтобы потом пойти в суд. Подать на латвийское правительство за дискриминацию. А вы какого года рождения, если не секрет? 73-го. Ну, еще просто, я 76-го. Конец 73-го. Ну, Декабрь. да то не важно. У меня сеструха 76-го. Вот. Так что у меня как бы такой вот, как вы сказали, ход конем. Не Э, знаю, прокатит нет, но попробую.
А как вы сказали, вас зовут, извините, запамятовал? Алексей. Алексей, вот, а вот потом, да, вот все говорят, что в России фашизм, да? Вот после таких вот действий. Ну, Особенно жители Украины, да, вы там это. А вот яркий пример, да, вот как бы далеко не ходить. все верно. Всё верно. Родители прожили в стране 40 лет, платили налоги, как бы, ну как, законопослушные граждане, оказался не граждане. Абсолютно. Звездец. Так что да. Конечно, будут отвечать не те люди, которые это замутили, Ну, естественно. но будет отвечать страна, что допустила до этого. А, скажем так, в 90-м году из нас сделали людей второго сорта, Угу. а натурализацию можно было уже проходить спустя, сейчас скажу, лет 15 спустя только натурализацию можно проходить, А, чтобы стать на гражданство. а что обозначает натурализация? Натурализация, вот у меня сестра, она сдала на гражданство. Угу. Ей надо было по работе. Она тоже была не гражданка, но она сдала экзамен языковой. Угу. И, ну, как бы, там еще была комиссия на лояльность к латвийским, ну, законам, к латвийской власти и так далее. То есть, грубо говоря, как сейчас вот на Украине требуют сказать, что ты против России, там, когда вот эти ваши, Угу. говоря, дезертиры, которые в Грузию сбежали, их Угу. заставляют подписать бумагу, что Путин такой-то, такой-то, что это диктатура, что это фашизм и так далее. Ой, какой кошмар. Ну, то есть, типа того. То есть доказать свою лояльность государству. Доказать. Вот. И тогда ты получаешь гражданство. Ну, то есть, получается, это, грубо говоря, унижение одной нации, Да, но превознести другую. именно так. Именно так. Обалдеть. Ну. И поэтому я из принципа сдавать на латвийское гражданство не собираюсь и не буду. Если и буду, только на французское, а потом в суд пойду. Ну, это нормально. Ну, с вашей За это. позицией целиком и полностью согласен. Согласен. Да. Ну, не знаю, получится у меня или нет, но я слышал, что несколько людей уже выиграли такого рода суд. Ну, не знаю, это все на уровне слухов идет, потому что, естественно, это не афишируется. Ну, конечно, ну, Потому конечно. что, Потому что потому начнется что все поймут. массовая волна начнется. Именно так. Алексей, ну, я вас немного обманул. Меня зовут Андрей. Ну, ради бога. Проживаю я в городе Белгород сейчас, а родился, да, в Якутии. И проживал там 17 лет. Ну, когда школу закончил, родители переехали в Белгород. У меня есть небольшой канал на Ютубе, называется «Таежник 3». Можно будет ролик с вами выставить? Блин, вы сейчас записывали, да? Нет, сейчас прямой эфир. Ну, Прямой трансляция. эфир? Да, трансляция. То есть стрим идет у вас? Да. Не, ну я ничего такого, я сказал только правду. Я могу вас, если есть желание, могу вас просто забрюлить. Не надо. Зачем? Просто вот, Я вот сказал чистую правду, Андрей. я хочу показать со стороны Украины, вот ребята, когда лают, фашист, вы там нас, Украину гнобили, вот хочу вот показать, вот вам прямой пример, говорит, человек, Ради который это своими, извините, костями прошел, на своей шкуре это испытал. Да. Ну, как Я бы до 40 вот. лет прожил. Я до 38 лет я прожил в Латвии, и потом приехал во Францию. И меня здесь никто не унижает по национальному признаку. Меня никто здесь ни разу не унизил. Алексей, Ни разу. я уже говорил, да, я родился в Якутии. Вот так на площадке нас мы жили, вот так вот армяне, азербайджанцы, грузины, там, румыны, молдаване, украинцы. И все были равные. Никто не кричал, слышь, ты там москаль или еще какое-то ругательство, ты там темненький, светленький, желтенький. Не было такого. Не было. У меня в классе кого только не было по национальности. И никто ж никого не прищемлял, не защемлял. Да, ну, было много евреев, была грузинка, была, значка, как они,
Ну, Ну, допустим. Осетины, Да, Абхазы. да, да, наверное, осетинка, что-то такое, да. И никто никогда никому ничего, как бы, ну, такого вот нацистского вообще никто никогда не говорил. Знаете, когда нам приезжал какой-то новенький из другой, допустим, да, там республики, наоборот, было как бы интересно там, а как у вас, а там вот как бы, как готовят, вот, ну, просто, а Ну, то там, есть какая кухня, такие нейтральные вопросы, да, но это нормально, это ну, нормально. Не, ну, новенького немножко, как вот пацана, ну, притирали, немножко проверяли, ну, ну, притирали, по притирали, бойцовским качествам было такое, как ну, новенького. Но ну, если он давал отпор, от него уже как бы отставали ну, навсегда. а это называли либо притереть, либо Да, обновить, да, да, типа того, типа того. либо Я как не помню, как у нас это называлось. Ну, пропи- типа прописки, типа прописать, прописки. прописать, Да, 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 было да, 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 такое, да. да, да. Поэтому Вот. были Потом, разные. как бы, ну, вообще никаких проблем не было с этим человеком. И потом на тренировки вместе ходили, и после школы Ну, специально это, с девушками закидывали. можно Все, сказать, можно сказать, это была проверка на вшивость. ну да, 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 А да. если там первая драка, разбил руку, нос до соплей до красных, все, лучшие друзья потом становились. Лежачего не бьют. Лежачего, да, да. Да, Ну так было у такое, да. русских так и есть всегда. Если, ну, вот, подрались, а потом лепшие друзья. Ну, Да, так и есть. Так и есть. Вот. А вот про Латвию, да, ничего хорошего. Я ее за родину не считаю. Это не моя родина. Моя родина и не Россия, потому что в Россию я приезжаю, я тоже чужой. Потому что менталитет уже другой. Менталитет да другой. я думаю, если приедете, нормально все Ну, будет. нет, я могу, как бы, через несколько там, допустим, лет, я, ну вот, стану вот именно по менталитету даже россиянином. Я могу с моим свидетельством о рождении зайти в Подождите, Алексей, секунду, прерву вашу так, пожалуйста. реплику. Вот вы сразу сказали, я русский из Франции. Да, да, Не надо быть россиянином, надо быть русским в душе. так и есть. Я такой и есть. Ну и Я все. такой и есть. Россиянам не надо быть. У нас Да, россияне это и таджики, опять же, и грузины, и абхазцы, и русские, и украинцы. А если вот так русский в душе, по я натуре, именно такой. Так и ну есть, все. Андрей. Так и есть. И не надо Так и ничего есть. менять, не надо ничего менять. У меня и в паспорте написано, что я русский. И я всем на работе всем говорю, что я русский. Все знают. Меня, когда забывают имя, мне зовут «Эй, русский». Я не обижаюсь. Ну и Я вот русский. как они относятся к этому? С уважением или? Именно ко мне, что я русский? Да, ну Ну бывает там, да, это, слышь, эй, ты там. есть такие, но их мало. Ну, Есть объясняйте, да, такие, потом, если что, что... типа, эй, русский, ну так, типа, с поддевкой, есть такие, есть, Ну, но их не без мало. этого. Ну, конечно. Не-не, в основном с уважением. Они понимают, что это не я на Украину напал и так далее. Ну, но есть и такие, типа, ну, типа, эй, ты, типа, ну, пойди сюда. Вот. Ну, я таких ставлю на место, как бы, ну, Ну, правильно все. ну. Я их просто либо игнорю, короче, либо ставлю на место. Вот. Я понял. Вот. А Как-то так. вот сейчас такая фраза прозвучала, что типа Да. не вы напали на Украину. Так мы же не нападали. Но это упреждающий удар, наверное, был, скорее всего. Как Нет, я вижу. нет, смотрите, если есть желание, могу пояснить. Я понимаю, что, может быть, у вас где-то есть информационный ликбез, то есть вам всю информацию не выдают за нужную. Почему? Я смотрю в Ютубе новости российские, украинские и смотрю французские, а потом уже создаю себе Ну, я понял. картину из Делайте 3 выводы. новостей. Да, Делайте выводы. Вот смотрите, именно так. почти 8, да, лет Россия призывала Украину к мирному разрешению конфликта на Донбассе. Да. То есть Минские 1, Минские 2, туда-сюда. Пока мы сопли жевали, они начали бункера делать, бетонные закрепы районы. И в итоге они не соблюли ни один пункт минских. Да, я в курсе. Поэтому мы не нападали, мы пришли освободить людей Луганска, Донецка, где много русскоязычных, таких же русских. Не то, что россиян, а именно русских людей. Ну да.
Поэтому тут Ну, такое. насчет Минских соглашений я согласен. Они тянули время, чтобы Закрепиться, укрепиться, обосноваться. укрепиться, перевооружиться, Да? чтобы это все оружие к ним Да? пришло. Это понятно. Так это гадалки не ходи, это тут надо быть идиотом, чтобы это не понять. Поэтому я считаю, что вот год был, да, вот вчера был год, когда вот это все началось. А я живу в Белгороде, я это слышал, как это началось. Потому что начались прилеты по нам, по Белгороду. У меня до Ну да, Харькова 60 километров. ну Как да, бы да, я и, слышал. До и- сих пор прилеты же идут, да, по вам? ну вот сегодня было 3 хлопка. Ну хлопок это что-то сбили. Ага. Ну, ПВО перехватили, да? ПВО работают, но ребята молодцы, дай бог им здоровья. Ну да, да. Все Блин, самое хорошо. главное. Все Да, хорошо. молодцы. Ну, бывают случайные жертвы. Вот на той неделе девочку осколком убила 12-летнюю. Ну, бывает такое, конечно, да, жалко. И поэтому, что мы на кого-то напали, мы 9 лет как занозы тянули. Ребята, успокойтесь, не надо. Ну да. Это как один блогер сказал, украинцы, короче, бегали вокруг бочки с порохом, кидали в нее спички и думали, что не ёбнет. Да. Но это все равно, что Вот. они тыкали спящего медведя в берлоге палкой Ну, типа и того. думали, Да, что да, он по весне не проснется. да, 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 Как да. бы тут такое, ну говоришь, ребят, ну одумайтесь. Ну, Тем более Луганск и Донецк, они сказали, нам делайте нас автономией в составе Украины, а нам вот этого западного не надо. Они же до последнего работали в шахтах, на заводах, все. Они начали на них ну да, да. полезли. А почему-то в Крым не пошли. Хотя говорят, а вы Крым отжали. А чего вы в Крым не пошли? Пошли в Луганск, Донецк. Потому что в Крыму стояла регулярная российская армия. Ну да, с полным боекомплектом. Да, и как бы вот там бы они могли сразу получить по там ушам. там огрести можно. Ну, по ушам бы сразу так хлопа, и пыль сбили бы. Ну, А тут вот так вот. ну да. Не, ну по большому счету я, конечно, против войны. Да, Война да, все против войны. Война это смерть, да, и это, здесь тоже это она слезы, не грязь, кровь. Это, Да, да, да. Это не компьютерная игра, в которой перезагрузился и ну, опять по новой пошел. не зацепишься. Да, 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 да. И здесь французов тоже заебывать начинает это. Этот рост цен сумасшедший. Их заебывает в этом Опять же, направлении. налоги. Опять же, в той же Франции свои внутренние какие-то проблемы. Почему были пикеты этих желтых жилетов, да, вот это все. Тоже ж не все ровно. Сейчас большие манифестации идут против повышения пенсионного возраста. Но именно Макрон, он, Мгм. короче, пытается отвлечь людей от внутренних проблем внешними. Да. Что Но это... ладно, в наши порешаем потом. Потом Да. порешаем. Да там Вы вот там. посмотрите, что на Украине творится. Да, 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 именно так, Андрей. Я смотрел такой ролик. Парень, я не знаю, блогер, не блогер, но в Америке. Ну, как он, чтобы никого не обидеть, но он белокожий. А рядом парень темнокожий. И вот, и там митинг в поддержку Украины. Он подходит, говорит, вы знаете, сколько мы денег платим туда, на Украину? А этот темнокожий парень по пояс раздетый с этой, ну как, чашкой для подаяний. Говорит, вот, это наш гражданин. Это американец. Вот у него денег нету, дайте ему сюда, киньте. Так начали они мыло. Да вы ж понимаете, это мы все потом решим. Он говорит, а мне сейчас кушать нечего. Мне сейчас на себя нечего надеть. Видите, холодно, а я по пояс голый. И никто себе даже куртку не снял, ему не отдал. Мгм. Как бы вот он таким образом, считаю, решил привлечь внимание, что у нас внутри в Америке проблем много. У нас много бездомных, у нас много безработных. И где там эта Украина? Мне кажется, возьми вот так вот, грубо говоря, 100 американцев. Глобус ему дай, скажи, ткни пальцем, покажи, где находится Украина. Не попадет ни один, я думаю. Конечно, однозначно. Да я говорю, даже до войны, даже и французы знать не знали вот эти названия городов украинских, где вообще это Украина, не знали названия ракет российских. Сейчас они все знают. Сейчас они все знают. Что А, такое кинжал,
что такое Посейдон, они теперь знают. Что такое Краматорск, что такое Солидар, они теперь знают. Да. Вот, ну, как сказать, благодаря войне, ну, конечно, я говорю, я повторяю, я против войны. Я против войны. Ну, это Люблю военный конфликт, контролировать спецоперация, ну, границы. можно называть как угодно, но и там люди гибнут, Ну, и жалко мирное это у вас, население. да. Почему? У Здесь это нас называют войной. не, война идет по объявлению, даже по юридическим терминам. Но это ладно, это военный конфликт, как ни называй, гибнут и мирные жители, Ну да. и военнослужащие, и призывники, и особенно с той стороны, там 7 волн мобилизации было, там уже, не знаю. Уже что там, по-моему, Зеленский сказал, что будут 16-летнего возраста призывать на службу. Что там напоминает. Я слышал, что поляки уже начинают, если взяли какого-то украинца на улице, ну, то есть он либо хулиганил, либо, ну, что-то не то сделал, если полиция приехала, и он украинец и призывного возраста, они его отсылают, короче, депортируют на Украину Ну, в едь армию, служит, едь с служит. прямой наводкой в армию. Ну, И так и сейчас, надо. вот, не знаю, правда или нет, говорят, что немцы тоже уже начали так практиковать такую фигню. А потому что, вот смотрите, да, вот в 2014 году у нас было много беженцев, ну, Луганск, Донецк, было много беженцев. Да. И были такие ребята, мужики, вот они приезжают, говорят, мою семью устройте куда-нибудь, дайте им работу, дайте им жилье, а я обратно. А эти приезжают в Германию, в ту же Польшу. Вы нам должны. Да я в этом хостеле не буду жить. И все, и начали качать свои права. Извините меня, в мой монастырь кто-то придет со своими уделами, да, со своими правилами. Никому это не понравится. Логично? Ну да, естественно. А кому это понравится? Никогда в жизни такое. Поэтому Не, не нравится у нас, едьте к себе, делайте лучше. не, так у них такой ответ тогда. У нас война, куда мы поедем? Не, вот сколько я здесь знаю беженцев, да, украинских, ну, большинство, они думают, что вот они приехали, и все будет по-ихнему, Да, по их, да, по да, их да, велению, да. что он работал, находил работу по знакомым, и будет так же само по-черному работать, не платить налоги, и, ну, зарабатывать нормально. А тут не канает, Да. и у него в голове не укладывается, а как так? Ведь в Украине и в России было так. Почему во Франции не так? В России было до определенного времени. Ну, до определенных. Не, но он ездил всегда в Россию зарабатывать и на Украине Ну, было, работал. ну, я понял. Да. И то есть, ну, а приезжает во Францию, а тут не по-егоному. И у него в голове это не укладывается. Но если бы он понимал, зачем получали, допустим, гражданство, тот же ваш француз Жерар Депардье. В России меньше налоги на прибыли, чем во Франции. А здесь чем больше зарплата, тем больше налог. Я ж о чем? Но, нет, а он в Бельгии живет, кстати, я знаю, где он живет. Ну, Он недалеко от меня живет. ну переехал, видите, все. Да, в Бельгии все-таки не такие налоги, да, для богатых. Ну вот, потыкался, Богатые во помыкался. Франции, они очень завистливые люди, французы. По-французски жалю, это зависть. Мгм. То есть слово жалюзи, это, ну, от слова А, жалюзи. чтоб не было зависти, чтобы не видели, что у тебя дома. Если Блин, француз я не покупает знал. новый Интересно. Мерседес, если он покупает новый Мерседес или БМВ, он может 2 года его прятать в гараже от соседа, чтобы сосед ему не завидовал. Они Обалдеть. ненавидят богатых, а сами живут очень хорошо. Понимаешь? Он Обалдеть. может жить в доме за 1 000 000 евро Мгм. и кричать, что эти, сука, богатые все зажрались в Париже. Ну, понятно, Понимаешь? понятно. А молодые французы, это вообще, это нечто. То есть, ну, они херами кроют эту Францию. Я говорю, вы просто не жили в говне. Ну, Просто говна не видели. когда нечем сравнить, Да, именно так, Андрей. Именно так. Вы все правильно поняли сразу же. Да, именно так.
Знаете, Алексей, вы сейчас сказали, я вспомнил, есть такой у нас сериал «Бандитский Петербург», и когда антибиотик говорит, и говорит, потому что вы не жили плохо, а я жил плохо, я знал, что такое глиняный пол, ну, когда еды не хватает, вам сравнить не с чем. Именно так, именно так. Просто не с чем сравнить. Да? Да. Не жили плохо, как бы, да, бывает. Да, да, да. Так что вот так вот, Андрей. Ну, что знаю, то рассказал. Если что, еще спрашиваете, тогда отвечу. Так как бы я уже все для себя так высел. Да? Огромное спасибо за откровенность, за Нет, позитивные. Просто вот про жалюзи я не знал. не знаю? И, ну, даже как-то никогда в голове не... Не, вот с французского языка, ну, зависть, это вот Я понял, жалю, понял. жалю. И вот жалюзи, это типа вот, ну, производная Ну, вот скрыть, от завистников. Да, да, что, да. скрыть, чтобы никто не завидовал. Ну вот, и опять же, что-то Интересно. полезное вынесли из Ну, разговора. вот, ну, как говорят, век живи, век учись, а Именно так. дурнем помрешь. Всего Спасибо. хорошего вам, Андрей, удачи вам с каналом. Канал Таежник 3, много роликов про мой город. Таежник 3. Да, Таежник пробел. 3. Хорошо, я запомнил. Заходите, запомнил. смотрите, много. Зайду, гляну, да. Ну, Там роликов больше 800, разные беседы. Как бы, ну, Мгм. так вот. Ну, заодно и комменты почитаю про наш разговор. Мне интересно. Ну, я не знаю, может быть, на этой неделе выставлю, просто не знаю, когда, потому что там Хорошо, еще Хорошо. есть очередь. хорошо, договорились. У меня есть хороший ролик тоже, 5 стволов. Блин, как же он называется, блин? Русский американец, что-то такое. 5 стволов, там ключевая фраза. И просто тоже там он живет в Калифорнии, и тоже, как он отзывается об украинцах, о том, о сём, как вот. И всегда интересен взгляд изнутри на проблему. Все верно, все верно. Поэтому Вот я там... вам сказал свой взгляд изнутри, грубо говоря, прибалта, Мгм. живущего во Франции. И причем имея не гражданский паспорт. А Вот еще ролик. у меня есть обалденный ролик. Так. Как же он называется, не? Грузинская, русская по крови, что-то такое. Там мне такая мадам попалась, матершинница. И тоже это живет за границей. А я тогда был под флажком Украины. Я что-то какое-то слово сказал, говорит, а что ты меня наеб? Матом. Мгм. Ты же русский. И мы с ней тоже там что минут 20, наверное, общались. Но тетка вообще, надо ее перезалить, кстати, точно. Тетка мировая прям. И такая, и по мату, и туда, и сюда. Я вот тех смотрю, как вот тому помочь. Я там что-то и начал... Не, ну вообще тоже беседа интересная получилась. Не, ну матом смысла нету ругаться. Ну, она такая... Говорить, Знаете, она мне напомнила Фаину Раневскую. С беломоренной в зубах такая. И вот ага. не то, что мат необоснованный, а вот такой художественный мат. У каждого геть-павлина под косым хвостом Да, обыкновенная куриная жопа, да? да, вот примерно вот так вот. Четко, блин. Да, да. Была изюминка, конечно, у Раневской. Базар ноль. Так, дети, Была. пионеры, идите нахер. Да, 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 да. Не. Она и в жизни такая была тоже находчивая одесситка. Она за словом в карман не лезла. Да, Да. многие вспоминают ее. Ладненько, Андрей, короче, вам удачи. Всех благ, здоровья, Вам тоже счастья, взаимно. любви. Всего Мира, самого мира наилучшего. самое главное вам. Да. Спасибо огромное. Рад был встрече. Вам тоже. Взаимно. Блин, хороший мужик, блин. Thank you.